Хорошо, Виктория, найди в эфирном пространстве эфирное тело Маргариты. Маргарита. 1, 2, 3. Я вижу ее энергосфера, как большой шар правильной формы. И только вот здесь, как будто на шарике, такой бантик черный, как веревочка такая. Плотненький, так как кабель какой-то, круглый. И тянется в сектор магии. О, там кто-то звонит на трубке телефона. Я вижу это. Вот как в секторе интерферентов, там говорят они между собой, эти программы, говорят, она пошла за нами. Так, я сейчас Считаем считываю ее эфирное эфирное ДНК. ДНК. Ну, это как всегда, я смотрю на нее, слышу Антуанетта, вижу ее в этом платье. Она стоит как будто бы возле такого окна. И вот так зеркало взяла с ручкой. И как будто этим зеркалом вот как лучом направляет в этот узелок черный. Да, она показывает, это завязка какая-то. И от этого тянется такой, как вихрь, спираль такая черная, и она тянется в сектор миссии, в сектор будущего. Да, это Маргарита. Спроси у нее разрешение потрудиться с ней для нее. Она говорит, что она разрешает и показывает правую ногу, как будто бы платье длинное подняла, а правая нога вот так в такой спирали опутана. Так. Как, Виктория, начнем с с аспектов или... Я думаю, что то, что вышло вот на первый план, вот это посмотреть, что это за черный бантик такой. Это с телефонным разговором. Хорошо, пусть Маргарита вытащит этот бантик. Посмотри, что это такое. Там на том конце, то есть она здесь стоит, и я вижу, как она держит трубку телефона. Вот так, как телефон. А на том конце, в секторе магии, там Так. такой мужчина. И он, когда держит эту трубку, у него такая черная энергия, он как будто бы давит, как орех, раздавливает рукой. Он прямо так хлопнул, хряпнул, как орех. Так, ясно. Я приказываю этому мужчине проявиться согласно его эфирным ДНК. Появляется как Бафомет. Когда он сидит, у него такая подключка между ног, как пиндер, в сектор интерферентов. Он считывается как приносящий в жертву. Я вижу, как от него пошел разряд, как молния. И открылся портал. И вылетела такая, как будто бы из трубки, вылетела такая энергия, как шар черный. Давай посмотрим, что это за шар черный, как он повлиял на Маргариту. Считывается дух возмездия, мести. Считывается этот как программа его основная, это капитуляция. Сдаться в плен. И я вижу, что в этот момент
А Маргарита как будто бы вот так платье поднимает, длинное, Мгм. и спускается как в подвал, и там такая вода, и она заходит, погружается туда прямо как под воду. И слышу эти голоса, она пошла за нами. Мгм. И когда она вот пошла, то я вижу, что она вошла в такое пространство, где бесплотные духи. Мгм. Они там как будто бы под водой находятся в этом пространстве, и они некоторые выходят, и какие-то как неприкаянные. И это связано тоже с этой женщиной, с этим компьютером. Мгм. Ну, давай по порядку, а то оно тут все очень сильно связано. Мгм. Хорошо, Виктория, заморозь все эти ситуации и отсоединись от них. Мгм. Хорошо. Пусть Маргарита покажет тот случай, когда в лагере мужчина читал по ее руке и сказал, что я не буду гадать. Пусть Маргарита покажет, что происходило в этот момент на эфирном плане. Он ей что-то дал в руку. Так. Я вижу, что она держит руку, а он там черная энергия в руке, и он ее так вот раз, как будто бы пальцы сложил, вот так закрыл. Мгм. А, Пусть Маргарита достанет то, что он передал ее, и посмотрим, что это такое он дал. Он как бы не дал. Я вижу, что он это считал, что у нее это было. Мгм. Там как бы символ такой, и в этом символе звучит «она наша». Так. Мгм. А А, по какой причине он сказал, почему он сказал, я не буду гадать? Какие-то воздействия все-таки от него были? Я вижу, что он темный, он тоже находится в секторе магии, но это считывается как бой между эгрегорами. То есть Мгм. как 2 полка или как это, одно командование. Понятно. В общем, он посмотрел, что место занято, типа, и отвалил. Да, да. Так, ну хорошо, все равно Маргарита хочет отменить это действие гадать по руке. Пусть она изменит свое решение и отменит подходить к этому мужчине гадать. Я вижу, что она, отменяет это и выходит с этой, как с воды. И эти, бесплотные, то есть произошло, смывание границ. Мгм. Вот эти, эзотерические изыскания, вот они смыли границы, я вижу, и как бы вот эти параллельные, реальности, эти бесплотные, эти программы, они как бы начали входить и выходить туда-сюда. Но сейчас, когда Маргарита отказалась, то ее как дверь вот так раз, эти все чужеродные энергии вытолкнулись. Хорошо, Виктория, ладно. Тогда от этой ситуации отсоединись. Э, Пусть Маргарита покажет, когда она звонила гадалке Пелагеи, что происходило на эфирном плане, ее первый разговор. А, Я не вижу этой гадалки Пелагеи, я вижу, что, а, Мгм. Маргарита держит трубку, а в трубке вот такой как будто бы металлический вихрь, и ее буквально вот так вот, колышет. Мгм. Вот, и прямо из сектора интерферентов открывается портал. И я вижу, что, появляется в секторе магии, Пелагея, и снова появляется вот эта рука. Это связано с этими какими-то людьми еще. Так, чья это рука? Я приказываю ему проявиться. Из сектора магии там рука, считывается как гадание, Мгм. и
там еще дочь. Это ее дочь, это гадала. Да, Там вот вроде. такая ладонь черная, и это как карта, как план. Мгм. И тоже это считывается как возмездие. Мгм. Так, ну хорошо. Маргарита, рациональная Маргарита хочет отказаться от этой события, звонки гадалки Пелагеи, также э, ехать к ней, гадать на картах, отливать на воске, брать молитвы, заговоры, читать их и делать ритуалы, связанные с этой Пелагеей. Воск и все остальные события она хочет отменить. Пусть она зайдет в эти моменты и все эти моменты отменит. Я вижу, что она ам, с этой Пелагеей связаны вот эти тоже бесплотные разные существа. А, я таких никогда не видела, но они такие. Один из них, у него такие уши, как трубы, вот такие. Мгм. Э, и он, это существо как будто бы своим ухом прицепился к уху а, Маргариты. Мгм. Так. А в нем считывается, в этом духе, считывается это имя Пелагея. То есть она поглощена этим духом. Мгм. И я Так. вижу, как Ага. Маргарита отменяет Что-то. этот звонок, Мгм. и с нее такая энергия вот так сходит, буквально как будто такой шар, наполненный какой-то жидкостью. Мгм. Пусть очищает себе от всех этих воздействий, последствий воздействий. Пусть она всем этим духам, Пелагеи и остальным приказывает забрать все, чтобы они забрали воздействие, последствия и призывает силы кармы. Она это делает, как будто бы из рук это все смывает, и с правой руки у Маргариты вылазит как будто такой кристаллический длинный, как меч, такой палка, как кристалл, вот такой Мгм. формы. Вот. И Так, она вот так рукой встрепенула, это ушло. Я говорю, чтобы она полностью избавлялась от этих, а, считывается, чудес мгм. и наполнялась ее собственной энергией и выталкивала все, что ей не принадлежит. И вот этих всех духов, они считываются как мародеры. Мгм. Они буквально как бы пожирают, хватают, воруют энергию. Она это все отправляет в портал, и вижу, вот эта девушка ам, с прошлого воплощения с этим зеркальцем. И она показывает ногу свою и хочет ее вытащить правую, а она в таком, как в спирали, не вытаскивается. Это Мгм. зацепка, на что это притянулось, вот эти. Давай посмотрим, когда у Маргариты появилась эта спираль впервые. Что происходило тогда на физическом плане? Пусть она покажет. Я вижу, что она так возлежит и читает такую книжку. Мгм. Почему-то считывается модный журнал. Мгм. Ну, Так. Что в этот момент происходило на эфирном плане, Виктория? я вижу, что возле нее появляется кто-то, кто ей делает такую утяжку. То ли платье ей шьют, то ли что-то такое. И так утягивают сильно корсет. Мгм. И сзади такие черные получаются полосы вокруг позвоночника. Ну, параллельно позвоночнику. И вот так вот стягивает. Мгм. Так. Кто этот корсет ей надевает, стягивает, я приказываю ему проявиться.
Я вижу, что это какая-то толстая женщина. Вероятно, она даже, возможно, какая-то негритоска. Мгм. А, вот. И я вижу там какая-то игла. И Маргарита показывает, что эта игла, вот эта, которая у нее уже была выросла, такая огромная стала. То есть это и игла какая-то у этой женщины. Мгм. Эм, ш- Так, я этой женщине приказываю отвечать, что она делает в пространстве Маргариты. Я вижу, что эта женщина делает какой-то ритуал. Она Так. подглядывает, подсматривает за ней и так из-под тишка делает какой-то ритуал. Она, ну, вот это символически как будто бы тесто месит, Месяц. Мгм. да, то есть она считывает ее эфирное ДНК, вот так как будто бы из теста сделала такую шкурку растянутую и тыкает иглой. Она делает ритуал воду. Мгм. Так, какое воздействие от этого ритуала отразилось на Маргарите? Посмотри, Виктория. Так, я вижу, что она сделала такую, как тряпичная кукла, Мгм. Так. и она тыкнула, я вижу, вот так как-то над бровью, над правой иглой, потом какая-то энергия появилась прямо у этой куклы над головой и где нога, ну, у куклы. И я вижу, как Антуанетта стоит возле окна, смотрит в зеркало и начинает чувствовать присутствие этих энергий. И Мгм. ей становится страшно. Так, считай, вследствие этого ритуала, какие энергии и программы появились у Маргариты в ее личном пространстве? Там появляется какой-то герцог, он тоже из сектора магии, и осчитывается как м, какой-то падре, Мгм. Фердинанд, не знаю, то ли это звание, то ли что это такое, Хм. то ли имя. Такой высокий, Так. какая-то у него как шапочка такая странная на голове, красная. Мгм. Ну, ясно. Кардинал, все такое. Кардинал, да-да-да, кардинал. Мгм. Так, я приказываю ему отвечать, что он делает в пространстве Маргариты. Эта женщина, она как бы подготовила, почву для этого кардинала. Мгм. Так. Я вижу, что он, ей, что-то нашептывает на ухо. Мгм. Э, И так. она, как бы хочет, считывается, ему понравится. То есть, буквально слышу, как подстелиться. То есть, угодить каким-то образом ему. И, с какой-то решительностью, я вижу, большей после этого разговора с ним, она вот смотрит в этот журнал. И снова журнал мод какой-то. Мгм. Так, значит, как связаны все эти события с Вуду, этим кардиналом и этой негритоской, Виктория? Просто я сейчас посмотрю, какие программы были установлены, Да, да, и чтобы мы не в этих посмотри. событиях Мгм. сейчас не Да, говоря. Виктория, посмотри, какие программы вследствие этих событий появились у Маргариты. Она показывает, эту ногу с этим, с этой черной энергией, глаз, правый глаз. Она говорит: "Ориентация на дно". Мгм.
И это как раз зацепка была, как раз эти энергии в генетической памяти а, притягивали и в этом воплощении такие же ситуации, которые утягивали туда на дно. Мгм. Вот. Так, в череде этой событий, какое первое событие Виктории? Где ее Я, первое решение? Мгм. я вижу, когда она примеряет это платье, и вдруг она это чувствует, осознает, и я вижу, как она оборачивается на эту женщину, которая делает ей утяжку этого корсета, и Мгм. она вынимает из руки эту иглу, и я вижу, как она этой иглой в эфирном плане прямо протыкает глаз этой ведьме. Мгм. И я вижу, она снимает это платье, и такое, снова слышу, модное платье какое-то, как бы розовое, красно-розовое, и выбрасывает в портал, и остается в таком нижнем белье. Я вижу такие, ну, как панталончики до колен, вот. И, в этот момент она с, этого нижнего белья, то есть она выходит, как бы оно растворяется, она с этой ситуации вообще выходит. И я вижу, она, разрывает этот журнал, Мгм. и в этом журнале, такая черная игла. Так. а, Так, кому она принадлежит? Сейчас мгм. я смотрю. Мгм. Хорошо. И я вижу, как эта толстая женщина, а, Маргарита эту черную иглу ей отдает. А Мгм. она ее, берет у Маргариты, я приказываю этой ведьме забирать все, и она себе как будто бы в попу эту иглу. То есть она как будто бы оттуда ее вытащила. И в этот Мгм. момент, эта ситуация вот так произошел, как взрыв. И все эти, как обрывки, все разваливается. Я передаю, чтобы Маргарита все чистила, и она с такой, знаешь, прям с рвением, с такой праведной злостью это все разметает. Я передаю, Мгм. чтобы она очистила все ее пространство, и я вижу, как этот бантик вот так прям завязанный, и так завязанный, он уходит в сектор, э, Магия. магии. Мгм. Так, хорошо, Виктория. Пусть Маргарита покажет тот звонок, когда она почувствовала, как будто произошел выстрел. Это как будто друг этот Саша, маг, э, вроде как с ним он звонил. Пусть она покажет этот Но она звонок. уже показывала, Ага, и сейчас он просто это уходит. Она это все хорошо. очищает. Пусть она этому Бафомету там, приказывает, чтобы он забрал воздействие своими руками. И Маргарита пусть со всех этих событий заберет частички души, энергию, потенциал. Да, и вот этот черный глаз, вот этот шарик, который вылетел, он как глаз. Я передаю, чтобы она это ее пространство, и чтобы она все это почистила и убрала это, и запретила считывание ее эфирного ДНК. И я вижу, как эта ведьма, с этой, когда она считывала ДНК, просто как получила удар. Мгм. И Маргарита как будто выходит, вот, когда она заходила вниз, а теперь выходит и вытаскивает. А, она кого-то вытаскивает. Так, кого она его вытаскивает? Вот она тащит, считывается короля правды. Так, кто это король правды? Я приказываю ему проявиться на рабочем столе. Проявиться. Ее муж Мгм. Людовик, ее муж. Ам, и она показывает вот это на правой ноге, вот эту спираль. Мгм.
Она Так. говорит, что она была увлечена эгоизмом. И я вижу, как она берет его под руку, Мгм. и они идут вверх, как к будущему. И Мгм. в этот момент, когда они дошли до будущего, до миссии, они так разлетелись в разные стороны. Она была как бы связана с ним, Мгм. Так. но это не ее родственная душа, Мгм. это была ошибкой. Хорошо, Виктория. Пусть Маргарита покажет зацепку ее эгоизма. Как эта программа эгоизма у нее появилась впервые. Пусть она покажет этот момент, что происходило на физическом плане. Я вижу, что, ну, как будто кровать такая большая, а ее король, она лежит и хочет, ну, хочет с ним ночь провести. А он Мгм. сидит на постели, и у него такие черные энергии. Мгм. Что происходит дальше, Виктория? Он отворачивается от нее. Мгм. И он говорит, что его заставили. Мгм. Я вижу, она поворачивается под кровать, вот так нагибается, и я вижу, что она ему что-то, такой пузыречек черный. Она ему что-то дает выпить, капает. Мгм. Давай спросим. Считывается любовное зелье. Мгм. Так. Что в этот момент происходило, когда она дала ему зелье? М. Что в эфирном плане? Ну, Да. это такой очень сильный ритуал на крови. Мгм. Считывается генетический блуд. Мгм. Э, Так. Там появляется по отношению к ней ее мать, какая-то там еще женщина. Они там решают, что Мгм. сделать. Как этого Людовика приблизить? Да. Мгм. И считывается, вот, идет катастрофизм, М. катастрофа. То есть с этого момента началась, как бы, я слышу, эпоха катастроф. И, Мгм. ну, ее личная катастрофа. Виктория, давай поглубже, то есть подробнее посмотрим этот разговор с ее матерью, когда они решали вопрос, как приблизить Людовика. Что тогда происходило? Какой... Я вижу, что она читает письмо, Мгм. и в этом письме, появляется вот такая, как мешочек. Так, что это за мешочек, Виктория? Не знаю, но Мгм. считывается, выглядит как мешочек такой завязанный, а считывается как зелье. И потом она вот это, берет вот так, как будто бы между ног, и такая капелька кап, Мгм. Ну, кровь. или кровь, или рецепт, что-то в этом роде, да? Да. Генетический материал, скорее всего. Ну ладно, не буду гадать. Так, хорошо. От кого она получает это письмо, Виктория? Пусть Маргарита покажет или скажет. Она считывается мамка. Она находится возле матери, в М. таком каком-то чепчике. Она полностью вся, ну, подчинена черным энергиям. Мгм. Так, и какое воздействие она делает на Маргариту?
Ну, это она затягивает в колдовство. И я вижу, слышу вот эти слова. Она пошла за нами. Вот Мгм. эти, появляются вот эти бесплотные духи, вот эти, существа, я их никогда раньше не видела. То есть они вот тогда портал открылся. Виктория, заморозь тогда ситуацию. Давай посмотрим на одно из этих существ, которых ты еще не видел. Давай обличим, посмотрим, кто это такие. А, Они Рассмотри одного. считываются как, калеки, гибриды. Они вот такие похожие, вот один такой туловище, вот такой круглое, ну, такое. Мгм. Ножки такие, лапы такие длинные, руки, ноги. А, как какие-то, не знаю, на гномов не похожи. Мгм. То у Давай них носы, может, это программы такие, у одного нос такой длинный, у этих такие уши длинные. Мгм. А какие от них воздействия были на Маргариту? Считаете информация? Я вижу, что они считываются как, пожиратели, и они сжирают, защиту. Мгм. Это, вероятно, программы такие, они считываются как духи, какие-то Мгм. низшие духи и Хорошо. мародеры. Мгм. Понятно, мародеров. Таких и обозовем. Хорошо, Виктория, отсоединись от этой ситуации, вернись к той ситуации, когда письмо получает Маргарита. Мгм. И спроси ее, видит ли она, что она получила, как эти программы матери на нее воздействовали, что и к чему это привело. Она это видит. Я вижу, что это действительно было на крови. Она эту бутылочку, то есть там уже это было что-то наколдовано, она просто добавила каплю крови и дала Мгм. выпить это, Ледовик. принцу. Мгм. Да, да. Но он молодой, и она совсем девчонка была Мгм. тоже. Хорошо. Тогда, если хочет Маргарита, пусть она зайдет в этот момент и отменит свое решение от матери получать эту информацию, следовать матери. Пусть она выскажет ей все, что хочет в этот момент, и отменит свое желание делать этот ритуал. И покажет тебе, что она сделала. Я вижу, что она это отдает. И эти черные энергии уходят от нее и от ее мужа. И я Мгм. вижу, что он снимает вот эту какую-то программу, то есть и у него такой, это как ночная эта рубашка какая-то, и он с ней, ну, ложится в постель, обнимает ее. Мгм. Я вижу, что они поднимаются в сектор будущего, и там появляется такая, они как будто бы по две стороны э, стоят, а посредине такое, на что это похоже, как черный, как знак Теслы похоже, Мгм. только черное. И Так. считывается как Мгм. это как дух преисподней, как открытый портал. Мгм. Так, хорошо. Пусть Маргарита покажет тот момент, когда она впервые встретилась с этим духом преисподней. Что происходило на физическом плане, пусть она этот момент покажет. Я вижу, что это какая-то подушечка, и на ней лежит одно кольцо. Мгм. Так, Виктория, это что? Обручение с Людовиком? Считай Да, и я информацию. вижу, что это кольцо, на нем тоже магия, и со стороны магии тоже идет. Мгм. И там появляется этот кардинал в красной шапочке такой. Мгм.
И от него идут энергии. Я считываю, что он как бы а, влияет на выбор. То есть он как будто бы их вот так назло Мгм. соединяет. Хорошо, Виктория, давай посмотрим на контракт, который был заключен этим венчанием, где присутствовал этот кардинал. Пусть Маргарита его докажет, покажет тебе. Мгм. Я вижу, что в эфирном плане появляется такое существо, ам, Мгм. как какой-то вот так живот, как будто шар такой, как шарик такой, ножки длинные с такими лапами, Мгм. руки длинные с такими ладонями большими, какое-то безобразное, и у него такой нос, как это Мародер, самое, да, и Виктория, который уши мы такие. рассматривали. Да, да, Мгм. да, то есть это как, ну вот как эти стервятники, которые как только э, кто-то упадет, они сразу все набрасываются. Мгм. Вот так этот дух. Мгм. Давай посмотрим. Так, я приказываю проявиться. Кто вторая сторона этого контракта? Оно также считывается, вот это, как программа камикадзе. Мгм. Этот дух мародера, он имеет как две стороны, и с одной стороны он как бы набрасывается, пожирает, а с другой стороны провоцирует этого, он же паразит, это паразитическая программа, и провоцирует в своем хозяине, к кому он прицепился. Мгм. Это как Какие лярва программы? такая, это лярва такая. И провоцирует как бы вот это, ну, типа бросаться на амбразуру, то есть выискивать те моменты, которые приведут к упадку, к Мгм. разрушению. Провокации. Да, М. да, да. То есть программы, это так выглядит программа, скажем так, саморазрушения, самоуничтожения. Сейчас я поняла всю эту цепочку. Вот. Мгм. А, То есть вот это соединение с магией запускает вот этот весь а, механизм саморазрушения и самоуничтожения личности, личностных границ и собственного пространства. Мгм. То есть, получается, сам человек разрушает свою защиту от этих провокаций. Так Да, все получается. программы, они так работают на две стороны. То есть Мгм. человек-жертва всегда по отношению к другим тоже будет приносить других в жертву. То есть когда он становится жертвой вот этих темных программ, то он и я вижу, как она вот как эти программы сработали, что она на своего мужа смотрит, слышу, с презрением. То есть она не уважает его пространство, и она его приносит в жертву. И я вижу, ну, считывается, что это как бы послужило также революцией. Ничего Мгм. себе! Так, Революцию я хорошо. вижу. Давай, Виктория, вернемся к этому контракту. М. Каким Она пунктом? отдает, она отдает этот, ну, это как не контракт, это как бы Ага. послушание. Я вижу, как она отдает это кольцо, Кардиналом? эту кардиналу, и ему Ага. просто в рот. То есть вот его совет этот, ам, Мгм. она ему это отдает. Я вижу, развязывается этот узелок, уже там такой красно-розовый цвет, и она выходит с этого пространства, поднимается вверх. Мгм. Пусть Я ей отдают этому передаю, да. кардиналу, пусть что приказывала, чтобы этот кардинал забрал все программы, все энергии и призывает пусть на него силы кармы. Да, это чистит все ее пространство в портал.
Мгм. на Хорошо. утилизацию. И я вижу, как она вырывает из сектора будущего вот этот, считывается план возмездия. То есть вот эти все ситуации привели к тому, что она вот а, как одержимая ходила к всяким гадалкам туда-сюда. То есть Мгм. она искала, не знать, сама не понимала, что же она искала. А на самом деле она искала выхода, чтобы от этого всего избавиться. И она это вырывает, буквально как ладони, вот эта черная, которая раньше уже появлялась. Вырывает, поднимается вверх. Я ей передаю, чтобы все почистило пространство, отправляла на аннигиляцию и наполнялась истинным светом, гармонией. И она осматривается, она кого-то ищет. Она ищет его, ее родственную душу. Мгм. Так. Находит? И я вижу, что она находит, они дети. Ну, такие, Мгм. что ж, детьми женились, что ли. Короче, я вижу их детьми. И они за руки, и они вот так поднимаются в сектор Первого Творца, и черные энергии оттуда просто уплывают в сектор магии. Мгм. И там появляется еще такое, как черное сердце. Так, Давай посмотрим, что это за черное сердце. так, в сектор магии идет. Мгм. Я вижу, что а, Маргарита что-то очень сильно ищет в книге в какой-то. Мгм. А Так. эту книгу, она, в ней такие программы работают, вот как будто, такой дикий волк, прямо серая, такая как пасть, как бы в ней. И она ищет, в книге ищет что-то, а, Мгм. какой-то заговор. Мгм. Виктория, считай информацию. Это книга 911 «Энергозащита себя и близких». Да, Это да, да, да. То есть эти так. программы, а, они срабатывали так, что, она ищет, ее душа ищет, истинного освобождения, а программы срабатывали так, что она ищет себе подобное. Это как по магнетическому нашему, Мгм. кону этого пространства. Так, Вот. и в какой момент появляется вот это черное сердце, Виктория? Оно появилось тогда, когда вот, я вижу, а, спираль-то была на ноге, а Мгм. это черное сердце — это, считывается как, любовь к магии. Мгм. Ну, хорошо, Виктория, пусть Маргарита отменит это решение покупать эту книгу и очищает себя от воздействия этих ритуалов, от чтения. Пусть и негативные энергии отправляет на аннигиляцию. Я вижу, она эту книгу вот так разрывает, и она похожа на, как будто эта книга такой разорвавшийся коробка такая или сундук. И с Мгм. этого сундука все высыпается, прям тарахтит, как, много каких-то вещей. И я вижу, как эта энергия этой, какой-то собаки Динго, вот эта коричневая энергия, она с нее тоже выходит. Мгм. И это тот дух, к которому был подключен автор. Это Понятно. как вот это, да. И она, снимает из ноги эту Спираль. спираль. Мгм. И я вижу, что по меридиану оно просто начало было в сердечной чакре и, было связано с тем ритуалом прелюбления. Мгм. Вот. Она это Хорошо. все Мгм. еще отменяет, вытаскивает все.
Мгм. и очищается. Я вижу, как эти черные капли уходят с ее. Мгм. Она Хорошо. поднимается вверх. Хорошо, Виктория. Пусть Маргарита отменит свою покупки также книги Коновалова, эти ритуалы заряжения в воду, буклетом прикладывания к телу и отменит эти все события и все энергии чужеродные на аннигиляцию отправит. Она отправляет, вижу ее лицо, она смотрит на это все, энергосфера прозрачная, сияет. Мгм. Хорошо. Снимает кольцо это черное, выбрасывает. Мгм. И я вижу, она вот так подняла свои глаза, у нее вот так поднимается вверх. Я ей говорю, чтобы она очистила ее духовный взгляд и направила его на свет первоисточника, гармонию, жизнь. Мгм. Хорошо, Виктория. Так, отсоединись от этой ситуации. Мгм. Пусть Маргарита покажет, когда позвонила в дверь соседка и долго смотрела на нее в глаза. Пусть она покажет это событие. Посмотри, что в эфирном плане происходило в этот момент. Я вижу, что она вот так смотрит, и с ее пространства, с этой соседки, выходит такой, как белый, так гипноз. И она вот так, как ножом разделяет пространство, она гипнотизирует. А у Маргариты вот такие круги в глазах идут, и в эфирном плане она падает назад, почернела вся, и падает вот так головой назад, и Мгм. упала, упала. Мгм. Так, хорошо. Пусть тогда а, Маргарита зайдет в тот момент, когда эта соседка ей звонила, и изменит свое решение. Пусть она даст отпор ей и прикажет забирать эти воздействия. И да, Маргарита поднимается вверх, Мгм. и эти энергии просто выталкивает. Я ей говорю, чтобы она убирала вот этот имплант, а, и восстанавливала работу внутреннего критика и сердечной чакры. Имплант такой беленький, как лепесточки. И восстанавливала работу ее внутреннего критика и запрещала вторжение в ее пространство. Мгм. Запрещала считывать ее эфирное ДНК и И запрещала я вижу, воздействовать. она Мгм. это делает, а другой рукой вот так как будто бы повернулась и будет ее, когда она была этой королевой, она ее будет. Мгм. Как они притягиваются на какие-то события. И я вижу, что Антуанетта проснулась и смотрит на себя в зеркало. У нее такая прическа какая-то высокая. И она так смотрит на себя в зеркало. Так. И в зеркало смотрит и видит отражение вот так сзади. Мгм. Такая черная энергия. Так, чья это черная энергия? Я ему приказываю проявиться. Так, там появляется черный силуэт в секторе магии. И он как будто топчет ногами что-то с такой злостью. Мгм. Так, я приказываю этому топтуну отвечать. Кто он такой?
Я вижу, что это программа мести. Он выглядит как Черномор, только по-другому, с Мгм. какими-то рогами, и у него такая, где рот, такая трубочка. Но я вижу, что, считываются закулисные интриги, такая штора висит, и там, шепчутся 2 женщины. Мгм. Давай посмотрим, что тут происходило. Что эти женщины шепчут. Я вижу, что они делают какой-то ритуал, а цель ритуала у Антуанетты, как будто бы бинты на голове появляются, и они так наматываются, наматываются, наматываются. Гипноз. Мгм. Так, э, почему, спроси у Маргариты, видит она эту ситуацию, когда у нее эти бинты появляются? Да, она Знает? видит. Мгм. Так, пусть она откажется принимать все эти программы и приказывает этим э, шептуньям, чтобы они забирали все воздействия своими руками и применяли на себе. Я вижу, как эти бинты потянулись в сектор интерферентов. Я говорю, что она полностью отменяла все эти ситуации, когда она подчинялась воле других людей, чтобы она Мгм. восстановила целостность всех ее характеристик, все ее эфирные тела, чтобы привела в соответствие ее эфирному ДНК и выталкивала все чужеродные энергии, приказывала всем колдунам во всех воплощениях, во всех временах и событиях убирать все воздействия на них и всю ложь. Считывается провокация, и все Мгм. провокации. Я вижу, как они забирают эти ведьмы, забирают, как будто бы кнопками вот так отстегиваются от нее. Мгм. И ее будущее тоже избавляется от этих программ, уходит все в портал на утилизацию. Мгм. Хорошо. И сейчас я вижу, как в том воплощении Антуанетта взяла это зеркало, оно чистое, и она им вот так как-то повела туда-сюда, Мгм. Так, и чистая, да? снова смотрит и видит сзади спины. Это предатель, я тоже это видела Предатель, да? 1 раз, да. Она вот так видно предателей, когда смотришь как будто бы в зеркало и хочешь увидеть, что там делается. И она видит там, а, кто-то сидит, какой-то мужчина, и он как будто, что-то с сапогами делает, какой-то Мгм. фаворит. Мгм. Так. Он ей что-то делает. Он ей вот так, я вижу такой маленький флакончик, он ей так что-то как сыпет, какой-то порошочек. Он ее Мгм. напаивает, Так. а, называет ее блудница. Он ее напоил и так за голову берет и как бы укладывает. Она как будто бы уснула, как снотворное. Мгм. Так, и что происходит дальше? После того, как он ее уложил. Когда она ну, вот так положил на какой-то футон какой-то, и я вижу, что он начинает рыться, там стол такой, Мгм. и он начинает смотреть, что там на столе, и как большой такой офисный стол, и что в шухлядах находится. И я вижу, он видит мусорное ведро и достает пожмаканное такое письмо. Мгм. И он его забирает, письмо с какой-то печатью, он его забирает. Так, Виктория, считай информацию, как это письмо, которое он вытащил из мусорного ведра, как она повлияла на будущие события.
Какое-то письмо я слышу, что из Греции. Мгм. Какое-то письмо из Греции, что-то там было с этим связано. Мгм. Ну, вот там печать вот такая, и слышу Греция. Такая печать, как сургучная. Так, хорошо, Виктория. Я приказываю этому предателю отвечать, зачем ему это письмо и что он хочет с ним сделать. Говорит, что он хочет расстроить планы. Мгм. Что это за планы? Какие планы он хочет расстроить? Я ему приказываю отвечать. Так может, пусть забирает эти воздействия, а то мы сейчас будем Мгм. залазить Не куда-то. будем, да? Ну ладно, хорошо. Потому что Так. самое важное проявляется это Мгм. как бы воздействие, мы же его не рассматриваем. То есть ты Так, спрашиваешь, там ничего хорошо. не происходит. Понял. Мгм. Хорошо. Э, Пусть Маргарита зайдет в тот момент, когда он дает ей это снотворное, и изменит свое решение, выскажет ему все, что хочет, и отменит. То есть не будет принимать это снотворное. То Я есть, вижу, когда она мгм, отказывается, то у нее из глаз выходят такие красные шары, и считывается эта программа закрыть глаза. мгм, То есть вот это наплевательское отношение к себе, то есть закрыть глаза, подчиниться кому-то. И эти глаза она ему отдает. мгм, И отдает эту отраву. И мгм, я вижу, она в этом столе, где он копался, как все на место поставила и мгм. забирает у него из кармана то, что он украл. Это письмо. Хорошо. Так, ладно. Так, а это письмо она вот так положила, как бы на уровне колен. Появляется это как в секторе контрактов. Считывается Мгм. повиновение. Так, контракт. И я вижу, как так, кто это связано, как будто у нее ноги, Мгм, где ноги вот так, как будто ее ноги вот так обмотали, обе ноги вместе обмотали таким красными веревками. М, Так, кто в эфирном плане там выступал? мгм. Так, Противника. я приказываю им проявиться. Появляется такая сущность, как в плаще с рогами. Мгм. Вот так как-то шух. А, м, Так, я приказываю ему отвечать, что он делает в пространстве Маргариты. Говорит: "Подчиняю, подчиняю сну". Мгм, И появляется эта тетка, с компьютером, и она ей по голове вот так, эта программа тук-тук-тук-тук, как будто бы по пустой кастрюле. мгм. Это программа у нее еще вот оттуда потянулась. Так, давай посмотрим крючок зацепка появления этой программы. Что послужило Крючок и зацепкой? зацепка, я вижу, малюсенькая девочка, может, годик или полтора, вся одета как королева, в такие вот всякие рюшечки, платье Мгм, такое, и здесь такая, как медаль висит, на шее. И ее мгм. как бы на столбик, поставили. И вот это слово я слышу уже несколько раз: ритуал, ритуал. Так, давай посмотрим на этот ритуал, Виктория. Что это за ритуал? Я вижу, что это какой-то ритуал, то ли посвящения. Мгм. М, Когда ее ставят на столбик, этот момент
Ну происходит да, это, ритуал. вероятно, М, на мгм. какой-то Хорошо. Мгм. утренняя церемония. Пусть Маргарита покажет, что в этот момент происходило на физическом плане. Не знаю, слышу: "Отдать королю". Мгм. То есть ее отдали королю. Так, а кто отдает королю ее? Ну, это как посвящение какое-то. Ага. Там как Так. будто много людей. Мгм. М. Так, видит ситуацию Маргарита, это посвящение, этот ритуал. Знает ли она о Оно этих последствиях? считывается вот как Мгм. посвящение закону. Мгм. Может, это какой-то родовое, церемония какая-то. Ну, так Мгм. как она какая-то там была герцогиня, Мгм. то, может, это да, это связано вот с этим. Я вижу, она берет, вот эта медаль такая, как много таких, эм, как звездочка, и много Мгм. этих, треугольничков. Вот это на шейке у этой девочки. Она берет ее, целует. И Мгм. когда она это поцеловала, эту медаль, то вот эта программа появилась, вот этот, с длинным ртом таким, как хобот. Это сущность, это мародер. Мгм. Понятно. А, Видит Маргарита. подчинение условиям. Мгм. Подчинение условиям. Хорошо. Видит Маргарита, что произошло в тот момент в Да, данном. видит. Мгм. Если она хочет, пусть она зайдет в тот момент и изменит ситуацию так, чтобы не принимать все эти программы, эти условности. Пусть она сейчас сделает так, как считает нужным, и покажет тебе. Я вижу, что она снимает этот медальон, Мгм. поднимается вверх и становится собой. То есть она выглядит как, ангел с крыльями. Мгм. Отлично, Виктория, хорошо. С нее Давайте. слетают такие эти Ага. программы, которые как бы, похожи, когда они уходят, то такие га-га-га, как будто бы эти какие-то пугачи, Мгм. Провокаторы. совы, да. Мгм. Хорошо, Виктория. Отсоединись от этой ситуации. Давай еще два аспекта осталось. Пусть М, Маргарита так откажется от гадания у Нины, э, когда она эти ситуации лечила со свечкой, делала заказы через церковь. э, мгм. И эти все ритуалы, пусть она эти все отменит, эти события, и отменит вообще знакомство с этой Ниной гадалкой. Пусть она все это Я вижу, сделает. что к этой Нине вот, эти же гадалки, они все были привязаны на те, ситуации в прошлом. И отваливается такой, как, цепь, огромная Мгм. цепь в сектор магии. Со стороны, Маргариты идут такие энергии, ну, такого ангела-воина, скажем. То есть, Мгм. и Хорошо. она вот так, закрывает этот черный портал, и у нее с рук, уже как должно быть, такие как лучи идут. Мгм. Уже нет этих, кристаллов, а лучи, энергетический луч, и Мгм. она поднимается вверх. И я вижу, она выходит с такого пространства и тащит за собой. Тащит за собой такой огромный шар светящийся. Считывается этот шар, нация Мгм. Франции. Что же это такое? Мгм. Посмотри, Виктория, что это значит. Это я вижу, это как, слышу, бунт,
Мгм. Это, как скажем, ну, как мы говорим, душа народа. Считывается как эволюционный план. А, Каждый человек, от каждого зависит даже эволюционный план его народа. Я говорю, чтобы она сейчас восстановила, коны справедливости, так как она отменила все эти взаимодействия с антимиром. Пусть она расторгнет все контракты, соглашения, и, Мгм. я слышу, восстановит мир. И я вижу, как эти какие-то легионы, бросают, какие-то как штыки с, какими-то флагами в сектор интерферентов, и там вот эти все сущности проявляются. То с, хоботами, то с ушами. Это как Мгм. провокаторы, программы-провокаторы, убийцы и пожиратели. И это душа, французского народа. Оно считывается Мгм. нацией, французской нацией. Она поднимается вверх, как огромный шар. И она вот так его берет и руками как через себя вот так перебрасывает. И он полетел, этот шар, вот, в сектор Первотворца, вот туда, к свету. А Мгм. она вот так сделала Мгм. и снимает из себя такую одежду, как будто бы она уже не королева, как была такая красивая, а какая-то, рабочая. Ну, платье длинное, но какое-то грязное. Мгм. Она говорит пролетариат. И она снимает эту, как роба, снимает, а, говорит, что она чистая, Мгм. и возвращается в сектор миссии. Мгм. Давай посмотрим, что в секторе миссии. Какая миссия у нее? А в Пусть секторе она. миссии у нее такой огромный какой-то, как, альбом с такими листами сверху. Мгм. И посередине этого альбома, где эти листы сшиты, посередине, там, как будто бы темное пространство, вот так оно притянулось и листочком сшито вместе. И там такие, как будто, ниткой, как канва, вот так прошито вместе. Э, как 2 пространства стянули Расширь. вместе и прошили. Мгм. Хорошо, пусть Маргарита покажет этот ключевой момент этого события. Так, она показывает, что она вот так, как будто этим зубом, клыком, черным держит такую ниточку. Так она вот так держит ниточку, Мгм. и у нее иголочка появляется. Я вижу, что эта миссия вот, связана с выбором воплощения, когда она шла, э, на эту, Связано с Людовиком. ну, эта барышня, там я вижу эту ведьму, которая с иглой стоит, у нее за спиной. Ага. И она стоит за спиной у нее. И помнишь, я говорила, что вот так как, позвоночник посередине как будто бы открыт у нее, а здесь платье, и с двух сторон вот спина, видно спину, Мгм. позвоночник. Ну, да, эти косточки, все как позвоночник у человека. Там как 2 ленты такие черные и сшиты вот так. Мгм. Вот это она мне показывает. Мгм. Так, и сейчас я посмотрю ее, спрашиваю, что, с каким событием это связано. Мгм. Ключевой момент, пусть она покажет, когда все это или она планирует, или. Она смотрит там из этого пространства светлого,
И я вижу, она вот так как смотрит, там проявляется сектор магии, и в этом секторе магии снизу так смотрит на нее вот эта ведьма, которая так это стягивает этот Мгм. корсет. Рядом стоит вот этот, он считывается палач, этот в красной шапочке, Мгм. падре какой-то. То есть он как служитель. Мгм. Ну вот. Так, она стоит, смотрит на это в будущее, да, как бы? Оно И у нее, оно у нее не будущее, оно у нее, она из сектора миссии смотрит вниз, потому что она как бы собирается понизить свой статус, Мгм. а вот эта черная энергия, этот зуб. Сейчас я посмотрю, что это. Этот зуб как будто такая толстая иголочка с дырочкой и ниточка там снова, вот это какая-то ниточка. Так, Мгм. Пос собрать, соединить. Сейчас я говорю, чтобы она показала, что соединить. И она показывает, вот как утянуть этот корсет. Это вот так, эти два пространства. Мгм. Говорит, что она воплощение и идет на воплощение, чтобы стать, звучит по-украински, я слышу, жебраком. Это как нищим, побирающимся, вот. Мгм. А жебрак — это тот, который просит, выпрашивает, ну, как бы побирается. Мгм. Так, М. для чего Маргарита? Какова ее цель? Она показывает, вверх на сектор Первотворца и показывает там все, как будто бы такие яблоки наливные. То есть все пространство выглядит вот какие-то как шары, все Мгм. и считывается такое благоухание и богатство. И она вот это держит в руках, эту иглу, она как бы идет в то пространство, где вот эти только как штопать, как вот эта бедность и иглы такие, все колючее пространство такое, как будто бы колючки вот такие. Мгм. То есть Маргарита объяснит, что это значит, какова ее миссия, и как это связано с этими, с яблоками, богатством и ее роль нищей. Она говорит упразднить магию. Мгм. Так. Она показывает эту иглу, это считывается как магия, Мгм. которая вот так, колет, будущее. То есть занятие магией, оно как укол в будущее, потому что в Мгм. эфирном пространстве все времена находятся в одном месте, в одном времени. И от этого укола начинает распространяться вот так, как, ну, вот как чернила можно капнуть на воду, и оно начинает расползаться. Вот так она Мгм. показывает. Вот это уколола, и в будущем начинает расползаться вот такая черное М. пятно. Это получается некоторый процесс, зацепка которой появляется первый укол. Она хочет именно отменить вот эту функцию расползания, да? Я это правильно понимаю? Вот эта магия расползания, что одно. Это уничтожение будущего. Мгм. Это, снова я вижу, это как бросаться на амбразуру, то есть это вот эти программы на самоуничтожение. Мгм. И я вижу, А, она снимает этот зуб, просто м, вынимает этот черный зуб. Оно считывается вкусить, вкусить преисподнюю, мгм. вкусить зло. Вот откуда оно идет. Вкусить. М, То есть попробовать. мгм. Попробовать как бы пойти по магическому пути, а оно считывается как по пути сопротивления жизни.
То есть Мгм. выбирать постоянно смерть. Показывает вот эти направления, глазные коды, направленные вниз. Мгм. Спроси у Маргариты, каким способом она хочет уничтожить вот эту магию или что-то с ней сделать. Она показывает мне, что она в этом светлом пространстве всматривается в эту тьму. Это выглядит как огромный вот этот глаз благоухающий. Все наше Мгм. священное пространство, оно наполнено как бы знанием. И оно считывается знание, вот эта истина, оно как, ну, как глаз, который хорошо видит, который понимает все. И она вот так всматривается в это темное пространство, а там как этот глаз такой темный, серый, с такими прожилками, как будто бы воспаленный, больной, больное пространство. И она показывает, что она вот заходит правой ногой, Мгм. готовится к испытаниям. Так, с кем она подписала контракт? Мгм. Хорошо, Виктория. Пусть Маргарита покажет этот контракт для начала. Мгм. Ну, я слышу, что она подписывает его с Люцифером Мгм. как создатель. Это создатель Мгм. Этого пространства. мироздания, да, Мгм. мироздания, его мироздания. Мгм. Давай посмотрим этот контракт. Что Да, тут, она на что она показывает. пошла, да. Мгм. Она показывает, что она ну, как бы пошла на утягивание, вот как будто бы вот это стягивание, Мгм. утягивание считывается буквально как пайка, то есть предназначенного ей, ну, другими словами, благословений от первоисточника, то есть урезать Мгм. Она испытания. лишается благословения и идет Да, на да. испытание. Так, А давай, зачем? да, считай, какой скрытый смысл у Маргариты в этом контракте. Или пусть она расскажет. Сейчас я вижу, я слышу, там вот здесь, вот как бы в голове, где третий глаз внутри, там свечение такое, то есть она погружается в такую темноту, и все ее пространство становится темным. И только вот в том месте, в одном, такой свет. Мгм. Она говорит: вернуть будущее. Какое будущее она хочет вернуть? Ее, она говорит: мое. Мгм. Светлое будущее с Первотворцом? Да. Мгм. То есть, Давай. потому что она показывает, что там будущего вообще нет. Мгм. Что в антимире есть только, прошлое, а Мгм. будущего нет. Как-то А, печально. Щас я посмотрю, как это так Мгм. работает. Я вижу, что, привязка вот эта, то есть, в антимире есть только прошлое. Оно Я все затягивает, к прошлому, к тому событию, когда, возникло вот это противоборство с Первотворцом. И это послужило зацепкой это как смерть, это программа за, самоуничтожение, и, результат — это смерть. То есть вот эти все искажения — это следование, законам, э, смерти, то есть Мгм. проявлять, когда человек проявляет в своей жизни вот этот дух Мгм. противоборства конам Вселенной, то у этого человека и у этих существ нет будущего, потому что и начало, и конец в одном месте — это смерть. Потому что Мгм. начало, ложь, искажение, любое искажение и ошибка приводит к запуску на самоуничтожение. Так
запрограммирована вся Вселенная. Отживший материал не имеет, ну, никакой ценности. То, что приводит в будущем к смерти, оно будущего не, ну, не имеет, потому что и начало смерть, и будущее смерть. Мгм. А Поэтому будущее нет есть... будущего. Мгм. Нет будущего, вообще нет. Будущее есть только а, с конами первотворца. Мгм. Так, А спроси между ними Маргариту. вот только вот так есть как настоящие, как Спроси дорога, выбор. Маргариты, с целью миссии, какие программы она хотела обличить своей миссией? М, Какая ключевая вот эта миссия ее? Ну, она Как сказала, вот это вернуть вернуть будущее. будущее? А, а каким способом это возможно? Она какой целью? То есть каким способом? Она Вот. показывает, как она, вот эта королева, сидит и снимает, как сапожик с правой ноги вот эту спираль. Мгм. И она говорит, вернуться к истокам. То есть она выходит, то есть отменяет эти события и говорит очиститься. То есть, показывая опыт, как очистившись от этих всех программ, это и есть то, что самое ценное, да, в этой миссии. Я правильно понимаю? Она говорит отменить предложение антимира. Мгм. Это есть вот эта программа, да, вот этот механизм искушения или предложения. То есть антимир предлагает что-то, Мгм. и это, что антимир ничего путного не может Мгм. предложить, потому что все, что он предлагает, это все равно нет будущего, Мгм. все равно это смерть. Ага. Вот. И вот эти... э, она говорит, что она пришла, чтобы доказать свою верность Мгм. конам первотворца и будущему. Ясно. Хорошо, Виктория. А давай посмотрим теперь скрытый смысл Люцифера в этом контракте. У нее сильно начало светиться, сиять вот это третий глаз. От нее вот это идет, что она говорит, ну вот так я считываю, э, М. что как заря ясная и ну как Аврора, Мгм. как первая, ну как предвестник рассвета. А со стороны там такой идет, как будто кто-то зубами так скрегочет, в секторе антимира. Мгм. Считывается поглотить зарю. Мгм. А что вот это значит, что она как предвестница? Это начало какого-то этапа идет, а, то есть положила начало этапа вот этот заря. Что Она это за? показывает на это свечение в третьем глазу, оно все светится, и она говорит: "Я путь, дорога и истина". И вся светится, как богиня какая-то. Все ее пространство вот так сияет и искрится. Мгм. Куда она путь показывает, Виктория? Она говорит: "Я возвращаю будущее, Мгм. То мир есть для иконы, мира". От вот нее эти вот это идет. иконы первотворца, устремление в будущее, да, устремление к первотворцу. А, Жить по конам, то есть выполнять, коны божественной вселенной, это означает, иметь будущее. мгм. Вот оно как. Мгм. Я Так, вижу, она хорошо. снимает Ага. эту черную спираль, и она с ноги, и она ее просто разламывает. Она вот так разламывается, Мгм. и она, расторгает этот контракт с Люцифером
я слышу, она говорит вот так: "Отказ". Мгм. А Хорошо. на физическом Мгм. уровне это был какой-то вот этот контракт, который, с этими греками, с этим греком каким-то. Вот оно тоже проявилось, и тоже все ушло. Мгм. Хорошо. Пусть Маргарита приказывает Люциферу, чтобы он забрал все его воздействия, последствия этого контракта. Я Все, что вижу, с что ним. она Мгм. снимает из седьмой чакры, как нимб черный. Сейчас я посмотрю, что это такое. М. А я слышу, что этот нимб черный, это принадлежит антимиру и считывается уличить во лжи. Мгм. Уличила. Но это антимир всегда, уличает во лжи, то есть он Мгм. понижает, значение светлых душ. Мгм. Он всегда говорит, что светлые они светлые, что светлые это темные, потому что Первотворец сотворил всех неправильно и наговаривает на светлых божественных душ. Мгм. И, она это ему отдает. И я Ага, вижу, понятно. как у нее вот этот нимб, 7 чакра, вот просто сияет. Мгм. Я так думаю, что мы скоро вообще вот этих сияющие души будем видеть, как они на физике будут сиять. Мгм. Хорошо, Виктория. Пусть она также прикажет этому Люциферу, чтобы отдавал а, Маргаритины все энергии, частички души и потенциал. А Маргарита пусть А, забирает, очищает и возвращает. Мгм. она забирает, а вот он на чем и держится его святость, так называемая. Мгм. На частицах души, которые отдают, отдавали. Мгм. Э, Пусть забирает Маргарита все свое, частички души, генетический материал оставленный. Когда она это сделала, то я вижу, что в ее пространстве произошла какая-то модификация, и ее энергосфера стала очень прочная. Мгм. И я слышу поворотный момент, и она вот так буквально руками раздвигает и идет в таком белом длинном, а, ну, как богиня какая-то. Вот идет вот так вверх, и платье так как, развивается длинное, и она идет вверх к Первотворцу. И выходит на как будто на гору такую высокую. И когда она подходит, то, я вижу, что какое-то свечение появляется, как будто бы и кто вот такое свечение на голове, считывается как венец жизни. Мгм. Отлично. О, а она вот так, м, повернулась как к этому серому, вот в секторе миссии. Мгм. И вот так: "Ага, доказала". Мгм. Вот. Ну, хорошо, Виктория, доказала. Молодец. Выполнила она миссию полностью. Да, она Спасибо. выполнила, да. И я вижу, как она снимает вот так, из пояса такой, как фартук какой-то серый. Она М. его сняла, свернула так в трубочку и отправила в портал. Мгм. И полностью заходит в это пространство. Считывается благоухающей нежности. Это как яблочки такие, все считывается, как будто яблоки такие везде в пространстве. Почему-то яблоки. Это как Как символ жизни и такого плодородия, богатства, гармонии.
Мгм. Хорошо, Виктория. Пусть Маргарита исправит все свои генетику на всех уровнях, удалит все чужеродные гены и восстановит свою эталонную генетику на всех уровнях. И приведет свои тела, запустит программу омоложения, красоты, гармонии. И она это делает, и со мной говорит. Говорит, что мы вернули миру настоящий мир. Мгм. Да, волшебство происходит в последнее время. Да. Мгм. Хорошо, Виктория. Так, у нее один аспект остался. Давай его посмотрим. Пусть Мгм. Маргарита покажет, что она заказывала ОМОНы сеанс. Пусть она отменит это событие. И все, что с Да, этим связано. отменила. Мгм. Хорошо, пусть она покажет вот это глаза свои, что было на физике острое что-то, ощущение. И Это вот это утром... все ушло, да. Мгм. Хорошо. Я ей говорю, чтобы она, очистила все ее физические, тела, все её эфирные тела и наполнялась здоровьем, абсолютным здоровьем, гармонией, Мгм. чистотой, молодостью, восстанавливала, все ее функции физического здорового тела, восстанавливала свой весь ресурс, всю ее альфа-генетику и Мгм. распространяла свет ее гармонии, здоровья по всем ее пространствам. Мгм. Хорошо. Пусть также Маргарита, если она хочет, распространит информацию о этом сеансе тому, кому она хочет. Красота. Похожа на какую-то царицу небесную. Мгм. Все чакры сияют вот так. Их Мгм. много-много. Начинаются как от пяточек и выше, выше, за головой, выше. Седьмая тоже не последняя, Мгм. чакра, я вижу. Там еще Ну да. много других есть повыше. Все чакры и до первого творца. Мгм. Мгм. Хорошо. Спроси у Маргариты, все ли мы сделали для нее на этом сеансе. Да. Мгм. Хорошо, Виктория, отсоединись тогда. Прощаемся с Маргаритой. Благодарности ей за ее миссию, выполненный труд. Мгм. Спасибо и будем прощаться. Да. Мгм. Хорошо, Виктория, зайди в свое личное пространство, почисти, если есть от чего. Все ли в порядке? Посмотри. Да, все чистое Мгм. пространство. Потому что Мгм. я все Хорошо. сразу подчищаю. Отлично, Виктория. Поднимаемся Мгм. максимально вверх, Да. наполняемся энергией любви и гармонии и будем выходить. Я посчитаю от 1 до 3, и ты выйдешь в физическую реальность, где я с тобой разговариваю. 1, 2, 3. Возвращайся.